Расскажите, пожалуйста, почему вы Ну, Выставка, на самом деле, сделана, скорее всего, для меня и для людей, которые задаются вопрос о том, на самом деле, что такое религия, что такое эволюция, что такое человек, во что мы верим и зачем мы это делаем. И тут, в принципе, это не провокативный вообще. Скорее экстенциальный вопрос самому себе: откуда мы э, взялись и куда мы уйдем? И что такое смерть и что такое жизнь и что такое эволюция, что такое Давид, что такое Иисус? А, ну, это просто дискуссия и проект про дискуссии. То есть вы не хотели никого обидеть этим, то есть это не была провокация. Ну разве эта выставка похожа на обиду? Если люди в Москве рубят иконы, как обидители гонят, то это, конечно, провокация, и это уже такой серьезный перформанс э, и заява. А это просто дискуссия. А то есть Что бы вы ответили этим людям? Ну, что агрессия – это самая неправильная позиция. И если люди религиозные, они должны скорее подумать о, о том, во что они верят, и как над себя вести. Давай. Спасибо. Так, я Илья.